Так, небольшой видеообзор EDC сумки с сайта Dino Direct. Сумка поставляется вот в таком интересном тряпочном чехольчике. Внутри чехольчика мы находим саму сумку с множеством бирочек и одетый на сумку ремешок. Сумка имеет размеры порядка 20 на 20 сантиметров. На лицевой панели сумки имеется панель велкро для нашивок. Под этой панелью находятся 3 отделения для канцелярии, ручек, батареек. Также на лицевой панели находится еще один карман, тоже скрывающийся за липучкой велкро. С обратной стороны мы видим стропы для крепления молли. Особенность — это защитная липучка, которая не дает открыться ей самостоятельно. Вся фурнитура фирменная, Ультрафлекс, Дурафлекс. Молния проходит 3 из 4 сторон сумки. Внутри сумки с лицевой стороны мы видим один большой кармашек и 3 отделения под широкой резинкой, а также 7 отделений под узкой резинкой. Резинка довольно тугая, из-под нее выпадать ничего не должно. По центру у нас находится вставка органайзер. Проставки для кредитных карточек, все имеющих фиксированную глубину, то есть карточка не провалится у нас. И отделение на липучке для мелких бумаг. При необходимости можно снять, развернуть данную часть сумки. На тыльной стороне сумки у нас находится просто отделение без липучки и стандартная нашитая резинка. В загруженном виде сумка не особо набирает в ширине. Посмотрим, что у нас можно загрузить в данную сумку. Итак, с одной стороны у нас находится фонарь Phoenix TK15, Multitool Laser Charge All и Victorinox Fireman. С другой стороны у нас находится отделение с двумя аккумуляторами 18650, ручка и фонарик MC11. Плюс еще остается очень много свободных позиций. Сумка застегивается без проблем и спокойно носится на плече. Ничего не дребезжит, не звонит, сумка устойчиво держит свою форму.